Доработка печки Везувий V10. Установлена вот такая ручка удлиненная, она не нагревается, очень удобно. Установлена ручка зольного ящика, очень удобно, тоже не нагревается. Дальше установлена ручка подачи кислорода, открыта, закрыта. Внутри выглядит вот так. Так вот она двигается. Сбоку есть еще пружинка, чтобы хорошо прижимать, все на резьбе, все закручивается. Здесь у нас сделан шнур, приклеен по бокам, он полностью, он там по кругу все видно. Было все более герметично. Дальше что сделано? Шамотный кирпич сделан. Тоже печка стала работать лучше, лучше отдавать тепло. Наверху я не стал делать, потому что будет долго нагреваться кирпич и отдаваться больше тепла в дымоход. Поэтому пока не стал делать. На этом все. А пока обзор закончен.